Продолжить разговор на эту тему. У нас в студии сразу два гостя, представители дружеских стран, два студента из России и Германии. Рада вас приветствовать, ребята. У нас в студии Антон Храпов и Юрий Кузема. Добрый день. Добрый день. Да? Guten Tag. Скажем так, будем дружить. Давайте, Юрий, с вас и начнем. Да? Юрий Кузема. Судя по имени и фамилии, ты наш земляк, да? Потому Так что и не есть. очень на немецкое имя и фамилия похожи, так скажем. Ты из мигрантов, правильно? Как ты оказался в Германии? Расскажи для начала. Я родился в Украине, и когда мне было 3, мы переехали в Берлин. Так. И потом я там вырос, и там в школу пошел, и наступил на университет. И так как мои родители разошли, я жил с мамой и с немецким отчимом, и потерял русский язык, и поэтому сюда приехал по обмену, чтобы еще раз как-то увеличивать мой русский. Я смотрю, ты его почти нашел. Да, Да? спасибо. Что ты делаешь сейчас в Краснодаре? С какой целью ты здесь находишься? Что конкретно? Ну, я, конечно, в Россию приехал, чтобы почувствовать русскую культуру, русскую душу, и чтобы друзья найти, чтобы пообщаться, чтобы почувствовать, как здесь, конечно, тоже быть студентом, идти на там, мероприятия здесь, учиться на экономическом факультете и так далее. Учишься на экономическом. Да. Замечательно. Переходим к Антону. Антон как раз-таки наоборот ищет что-то родное в Германии, правильно? Да, вы знаете, и на самом деле нашел. Удивительно, насколько схожи наши культуры. На самом деле для меня эта поездка была первым выездом за границу. И, ну, как любой, наверное, русский человек, который никогда не был за границей, я руководствовался какими-то предубеждениями. Так. В итоге, когда я приехал и буквально прошла одна неделя, я понял, что между русскими и немцами на самом деле очень много общего. А какие предубеждения были? С чем ты ехал туда и с чем столкнулся? Я ждал безупречно чистых дорог, море пива и сосисок. Да, но и какой-то закрытости, что ли, я ждал от людей. Тем не менее... На самом деле все оказалось наоборот. нет. Дороги грязные? Нет, дороги чистые и пиво и сосиски хороши. Так. Да, но на самом деле могу уверенно сказать, что встретил там прекрасных людей, с которыми и сейчас поддерживаю отличные отношения. Вот. Я проходил там стажировку на винзаводе в округе Карлсруэ, это предприятие Weingarten. Вот. И отличнейший технолог работает на этом предприятии, и надеюсь, в этом году у меня получится снова съездить туда и пообщаться с ним. Получается, сейчас вот начался молодежный форум, да? Юрий участник его, да? Расскажи немножко о форуме, что уже успели сделать, с кем-то познакомиться, или, может быть, какая-то работа уже началась. Да, вчера встретились немцы, какие приехали, и из русской стороны тоже, из Москвы и Волгоград, и еще разные города. И они все вместе работают на проекты, какие они сам себе поставляют. Так что группы 5 до 10 людей сам себе придумает идеи, и там с разными, ну, как-то по-разному это как-то хотят и разработать. Так что эти проекты иногда бывают между городом Берлин и Москва, и они разрабатывают, например, футбол, или разрабатывают какие-то культурные проекты в театре и все такое. И меня тоже очень удивило, что они сразу нашли общий язык, даже несмотря на то, что несколько людей приехали и не знали русский, или русский, может, тоже плохо знали немецкий. И не только связано с языком, а тоже интересы тоже самые. И оба стороны дружелюбные. Это было очень весело вчера и еще продолжает. И я тоже очень рад, что завтра там увижу. Вот, кстати, более подробно о том, о чем ты сейчас начал говорить, я хочу один очень конкретный пример привести и рассказать. Один из интересных примеров. Краснодарский гуманитарно-технический колледж и ремесленная школа имени Хайнриха Хупша дружат около 10 лет. Раз в 2 года краснодарские студенты обучаются технологии деревообработки в Карлсруэ, а затем к нам приезжают немцы. В прошлом году в Краснодаре результатом работы стали 10 игрушечных деревянных самолетиков, которые смастерили
изобрели кубанские умельцы, а немцы под чутким российским руководством научились делать кроватки-трансформеры, наши отечественные изобретения для детских садов. И место в спальне экономит, и двоих малышей можно спать уложить. Ребята из Германии вообще такие в первый раз увидели. In Deutschland gibt es solche Betten nicht. В Германии таких кроваток нет, и это довольно необычно, но с ними работать нетрудно. Это доставляет удовольствие, и мы рады, что узнали что-то новое. Также студенты вместе выпилили деревянные машинки и книжные полки. Все поделки интернациональная команда подарила местному детскому саду. И вот как раз прямо сейчас с нами на связи по телефону Виктория Исаенко, заведующая строительным отделением Кубанского гуманитарно-технического колледжа. Виктория, добрый день. Вы нас слышите? Да. Расскажите, пожалуйста, о своем интересном опыте. Вы именно в части столярного мастерства обмениваетесь опытом или не только? Вот немцев удивили кроватками-трансформерами. Теперь расскажите, чем они нас удивили? Наш Краснодарский гуманитарно-технологический колледж работает с профессиональной школой имени Хайнриха Хюбша с 2010 года. Не только по направлению столярное дело, но и по проекту плиточник-мозаичник. Направление сотрудничества связано с повышением квалификации преподавателей, мастеров производственного обучения, студенческими обменами и учебно-методическим и документационным обеспечением. А ребята из Германии удивляют наших студентов подходом к работе, своей тщательностью, усердием и стремлением к максимализму даже в самых простых рабочих вопросах. Виктория, спасибо вам большое. Ну, а я хочу вернуться к нашим гостям в студии. Да, вы все с этим согласны, правильно? И Юрий, и Антон, вот все, что мы сейчас услышали. Все-таки мы очень много общего находим в наших культурах. Вот расскажите, пожалуйста, о российско-германской дружбе молодежи. Есть ли какие-то конкретные примеры? Вы, кстати, может быть, сами знакомы, дружите? Или есть у вас какие-то примеры, вот когда ребята, правда, подружились? Ну, я сам, честно сказать, в Германии у меня не были никакие русские друзья. Не было. И очень часто у нас люди, какие, например, из России приезжают, они, конечно, все вместе там оставаются. А здесь я прям почувствовал, что интерес большой общаться с немцем. И очень много русских студентов на Кубанском государственном университете тоже говорят прикольно по-немецки. И мы часто гуляем, общаемся, и для оба стороны, я думаю, это интересно и выгодно. Даже если вы сейчас не знакомы, думаю, после эфира будет о чем поговорить, да, Антон? Ну, тут я полностью согласен. А со своей стороны хочу сказать, что ребята, которые приезжали в Россию с нами по обмену, мы также с ними по-прежнему поддерживаем отношения. И так как они приезжали за несколько месяцев до того, как мы ездили, у нас это сложилась небольшая традиция встретиться сначала в России, собраться, погулять, потом встретиться в Германии. Надеюсь, будет эта традиция поддерживаться и нашими Ну, преемниками. получается, все как и на высоком уровне, да? Сначала в России, потом в Германии, и также у вас уже встречи без галстуков проходят. А как, Антон, на твой взгляд, можно еще развивать российско-германские отношения? Может быть, есть у тебя какие-то идеи, что еще можно такого придумать? Вы знаете, насколько мне известно, в нашем университете одно время, в Политехническом университете, разрабатывалась одна система с тем, чтобы выпускники, ну, сначала предполагалось только экономических специальностей, участвовали в каких-то преддипломных практиках на немецких заводах или в немецких университетах. Но на самом деле я не знаю на данный момент, пришли ли они к какому-то соглашению. Вот. Я думаю, что сейчас наши отношения только закладываются, и со временем еще будет придумано множество всяких программ, по которым будет производиться сотрудничество. Ну вот, кстати, очень много. Ты сказал, что ты в Германию ехал уже с какими-то определенными предубеждениями и к чему-то готовился, да? Вот у нас такое складывается ощущение о немцах, да, я о себе скажу, что они очень актуальные, педантичные. Это так? В хорошем смысле слова. Ну, конечно. Нет, на самом деле, в хорошем смысле слова, Только в хорошем они смысле. действительно очень актуальны, педантичны. Но на самом деле хочу сказать, что в какой-то степени им присуща и наша русская на авось.